песня летит, сердце горит. Слушай, сынок, мать говорит. Стан хочет, чтобы я стала его женой. Мало ли, что хочет Стан! Поди поборись с ним. Георг Стан все может. Неправда! Даже всемогущий Стан не может жениться на замужней. Но Стелла еще не замужем. А кто ей мешает выйти замуж здесь же вот, сейчас? Правильно, за твое здоровье! Стой! Это кружка Стефана! Замуж? За кого? Ну что ж ты молчишь? Янго! Или, может быть, у тебя тоже есть другая невеста? Погоди, Пепита. Женитьба дальняя дорога. А перед дорогой надо сесть и подумать. Ха! Думайте! А мы все равно будем готовить свадьбу! Ну, представь, мы поженились. Представила. Что хорошего? Моряк вечно в плавании. Хороши встречи, ты же сам говорил. Когда моряк на суше, его опять тянет в море. Ты сама так говорила. Хватит, матрос. Я все поняла. Скружил бедной девушке голову в море. Скажи прямо, ты не хочешь на мне жениться? Да, не хочу. Я не хочу, чтобы ты была несчастной. Не смей! Это кружка Стефана! Янго. Янго. Удивительно. С детства мечтала выйти за богача. Жить во дворце с колоннами. И вот здорово. Выхожу замуж за человека, одна голова которого стоит 10 тысяч лонгов. А в кармане ветер. Это ужасно. Стефан. Я вижу, жених готов потонуть. Типун тебе на язык. Я выражаюсь фигурально. Потонуть в море блаженства. Кстати, о блаженстве. Что скажет Клементина? Пришли поздравить? Ага. Рано еще. Вот переедем в особняк с мраморными колоннами. Не переедете. Что? Не допустим. Дочь Яна Мариса нашла жениха получше. Какого-нибудь бродягу, вроде вас. Янга не бродяга. Молодые ждут твоего благословения. Выражаясь фигурально на 7-м небе. Плохо вы знаете Клементину Марис. Да я из вашего неба живо сделаю преисподнюю. Идем ко дну. Черту фигуральные выражения. Обходи ее с кормы, режи нос. Клементина! Клементина! Наш дом сносит. И твой тоже. Мне все равно. Ей все равно. Режи нос. Ну, погоди. Стой! Еще один шаг, и ты совершишь ужасную ошибку.
Разве ты не знаешь, какой страшный случай произошел в семействах Монтеки и Капулетти? Неправда, у нас в порту такого семейства нет. А это случилось не у нас в порту. Прекрасная молодая девушка по имени Джульетта полюбила превосходного молодого человека. Забыл, как его звали, но мать этой девушки была против брака. Джульетта не пережила разлуки и... Покончила с собой. Да, бросилась в море, разбилась о прибрежные скалы и умерла в страшных мучениях. Жестокая мать. Прочь с дороги, бродяги. Клементина! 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 Зачем ездить далеко, когда у нас в порту одна прекрасная девушка? Не заговаривай мне зубы. Клементина! Бродяга, решил жениться без моего благословения? Ну, будет благословение хорошо, не будет, обойдемся без него. Вы слышите, матрос? Так вот ты какой. Совсем как мой Ян в молодости. Так не будет вам моего благословения. Не вмешивайтесь в чужие семейные скандалы. Надо иметь свои. Не будет тебе моего благословения, если ты тащишь мою дочь под венец в таком виде. Но, госпожа Марис, вы же тоже венчаетесь не в парче и в бархат. Замолчи, девчонка, венчайся сама со шваброй в руке. Иди сюда. У Стеллы есть новенькое подвенечное платье. 3 поколения в нем венчалось. Здорово, Мико. Значит, выскочил на ходу из машины и убежал в деревню. Осторожно, плечо. Осторожно, локоть. Не беспокойтесь, Регина. Сегодня ночью я даю банкет по случаю выхода кораблей. Там я объявлю о вашей помолвке. Прелестно. Мне так не хочется оглашать предсмертное письмо моего незабвенного Эльзи. Дорогая Регина, когда ты будешь... Не трудитесь, Георг. У меня таких копий много. Дорогая Регина. Где, черт вас дери, вы прячете оригинал? В еще более надежном месте. Дорогая Регина, когда ты будешь читать эти строки, меня уже не будет в живых. Знай, что меня предал Георг Сан. Замолчите! Этот негодяй и предатель. Вы замолчите или Что нет? вы, Георг? У вас сегодня ночью банкет. Прошу вас, дорогая племянница. Благодарю, дорогой дядя. Господин комиссар! Он убийца! Арестуйте его! Арестуйте его. Что вы делаете? Что поделаешь?
Приказ стана. Приказ стана. Стелла. Там ломают дома. По вашему приказу. Люди на улице. Спокойно, Стелла. Идриса. Идрис, расселите людей из разрушенных домов. Немедленно. Что еще? Вам ни в чем не будет отказа. Вы сможете сделать много добра, Стелла, когда станете моей женой. Никогда. Я выхожу замуж за Янга. Янго? Знаю. Лихой матрос. Правда, таких немало повесили, как бунтовщиков и предателей. Янга не предавал Эльдорадо Сан-Клю. Я так и чувствую. Так вот, Стелла, или вы станете моей женой, или я сообщу полиции, где искать Стефана Мстителя. Нет! Не торопитесь, я буду ждать вашего ответа через час у комиссара полиции. А пока примите поздравления, ведь так или иначе вы выходите замуж. До нас дошли дурные вести из капиталов наших. Но мы должны сказать невесте, что счастье вовсе и не в них. Нет капиталов, ну так что же, раз вы друг другу по душе, счастье оставить вас не может, рай будет милым и в шалаше. Нет капиталов, ну так что же, раз вы друг другу по душе. Счастье без денег быть не может, я не желаю жить в шалаше. Я не хочу, я не хочу. Поняла я сегодня, друзья, жить на свете без денег нельзя. Деньги могут пленить и карать, и губить. Деньги — это судьба и судья. Да счастьем владеют одни богачи, из золота сделаны счастье ключи. Но веки несчастны, я быть не хочу. Нет! Нет! Нет, сегодня я совсем не шучу. Деньги нашей земли божества. Почему ж я должна, для чего? Счастье даром отдать, если можно продать за высокую цену его. Да счастьем владеют одни богачи, из золота сделаны счастье ключи. Навеки несчастны, я быть не хочу.
была устану. Да. Плачет над светлой волной в час ночной. Янко, ты сегодня простишься со мной, мой родной. Янко, позабудь через обо мне. Что ж вы приуныли? Ведь мы же моряки. Моряки. Пусть моря широки, глубоки, пусть от бурь в них темно, доплывут все равно моряки, моряки, моряки.